В 2017 году, в апреле, учредители зарегистрировали фонд помощи детям «Стук сердца». И на сегодняшний день фонд помогает детскому дому во Внуковском поселении. «Молодая гвардия» оказывает помощь детской инфекционной больнице Дзержинского и детям-инвалидам нашего города, малоимущим, многодетным и семьям, попавшим в трудную жизненную ситуацию. Было проведено много акций для этих семей, а в рамках этих акций проводились чаепития, вручались подарки. Глава города оказал помощь нашей вновь созданной благотворительной организации и предоставил помещение на улице Ленина, 14, где сейчас завершился ремонт, и сегодня мы официально дадим старт фонду «Стук сердца». Вы можете делать добрые дела уже у себя, не только, как сказали, там в одном детском доме, в другом детском доме, уже в Дзержинке. Здесь можно приглашать народ, общаться, заниматься. Хорошее название «Дзержинские мамочки». Пусть будет тоже неофициальное название «Дзержинские мамочки». Оставайтесь такими, какие вы есть. Вы сделали много добрых дел, вы молодцы. Но мы вам чем можем, поможем. Я считаю, что это одно из первых дел, это начинание, то, что вы открыли свой дом. Ну что, добро пожаловать в наш дом. Открылся такой фонд. Понимаете, такие фонды, они необходимы. Я 7 лет работаю в органах опеки Министерства образования Московской области. И очень рада такому событию, потому что работа с очень тяжелый, это тяжелый, безумно тяжелый труд, чтобы был успех в работе с сиротами. И ангелочек, пусть их хранит, и пусть этот фонд у нас работает. Чужих детей не бывает. Спасибо. Это яркий пример того, как инициатива, добро переходит в благие дела. С этого момента они официально помогают. Но дело в том, что они много-много помогали еще и до этого, до своего открытия. Девочки-сотрудницы этого фонда не только словом помогали и поддерживали семьи в нашем городе, но еще и также делами, которые не расходились с их словом.